Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Халь атака хадисуль гашия. Дошел ли до тебя рассказ о дне покрывающем? Уджуху яумаидин хашиа. Одни лица в тот день будут понурены, Амилатун насиба. истощены и утомлены. Тасла наран хамия. Они войдут в огонь жаркий. Тусқа мин айнин ания. Их будут поить из источника кипящего. Лейса лахум таамун илля мин дари'. Не будет у них еды, кроме ядовитых колючек. Ла юсмину ва ла югни мин джу'. От них не поправляются, и они не утоляют голода. Уджуху яумаидин на'iма. Другие же лица в тот день будут радостны. Лиса'iха радия. Они будут довольны своими стараниями Фи джаннатин 'алия. в вышних садах. Ла тасмa'у фиха лагия. Они не услышат там словоблудия. Фиха айнун джария. Там растекается источник. Фиха сурурум марфу'а. Там воздвигнуты ложа, Ва аквабум мавду'а. расставлены кубки, Ва намарику масфуфа. разложены подушки Ва зарабию мабсуфа. и разостланы ковры. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Неужели они не наблюдают за тем, как созданы верблюды, وإلى السماء كيف رفعت. как вознесено небо, وإلى الجبال كيف نصبت. как водружены горы, وإلى الأرض كيف سطحت. как распростерта земля? فذكر إنما أنت مذكر. Напоминай же, ведь твоя обязанность напоминать. لست عليهم بمسيطر. И ты не властен над ними. إلا من تولى وكفر. А тех, кто отвернется и не уверует, فيعذبه الله العذاب الأكبر. Аллах подвергнет величайшим мучениям. إن إلينا إيابهم. К нам они вернутся, ثم إن علينا حسابهم. а потом мы потребуем у них отчета.